Всем привет, это Алтай Суперфуд. Спасибо, что выбрали наш продукт. Сегодня мы вам расскажем про концентрат исландского мха. Концентрат исландского мха подходит для лечения острых респираторных заболеваний, бронхитов и заболеваний легких, сопровождающихся затрудненным отхождением мокроты, кашлем, в том числе сухим и болезненным. Способ применения очень простой. 1 чайную ложку концентрата развести в одном стакане жидкости. Пить 3 раза в день за 20-30 минут до еды. Рекомендуется разводить в теплой жидкости или допускается комнатная температура. Можно также разводить в чае, соке, в воде или отваре. Самое главное, он не содержит спирта, поэтому станет отличной поддержкой при сезонных заболеваниях для всей семьи. Концентрат исландского мха у нас идет в удобной баночке объемом 250 мл. В каждой пачке вы найдете подробную инструкцию по применению. Также у нас есть и другие суперфуды, которые вы сможете найти в карточке нашего магазина. Оставайтесь с нами, и мы будем радовать вас новыми продуктами чаще.